Привет, друзья! Если вы росли в 90-е, а взрослели в 2000-е, то наверняка восторгались сериалом «Могучие рейнджеры». Во франшизе, дошедшей до наших телевизоров с 9-летним опозданием, старшеклассники становились борцами со злом, натягивали облегающие костюмы со шлемами и побеждали инопланетную нечисть приемами из карате. У 3 из 6 рейнджеров были черные пояса по разным видам единоборств, а остальные серьезно занимались спортивной гимнастикой. Главным любимцем зрителей оставался персонаж Томми Оливера. Он был злобным зеленым рейнджером, который переродился сначала в бойца темных сил, а затем перевоплотился в белого рейнджера. Фрэнк влюбился в единоборство, когда ему было всего 4 года, и пошел в калифорнийскую школу Red Dragon. Его учителем стал Крис Косамасса, это тот самый Скорпион с оригинального фильма «Смертельная битва». Джейсон фанател от комиксов и супергероев и накопил их гигантскую коллекцию, а также после тренировок ночевал в зале. Он уже в 12 получил черный пояс и еще до совершеннолетия скопил деньжат, чтобы выкупить родную школу Red Dragon. Все благодаря комиксам про супергероев, которые он скупал по 60 центов. Ведь спустя время они гораздо выросли в цене и стоили уже $1000. Уже с опытом бизнесмена актер понял, что хочет сниматься в кино. В первом агентстве длинноволосому Джейсону сказали, чтобы он состриг длинные волосы. Актер запротестовал, но быстро понял, что роль в сериале ему важнее прически. Каратисту дали сценарий сериала «Призраки». Через пару лет он вышел с новым названием «Могучие рейнджеры». На съемках Джейсон изучал кучу разных видов боевых искусств, пока не придумал свой собственный. Он перемешал 2 разновидности карате, а также восточное единоборство и бразильский джиу-джитсу. Его стиль получил название «Путь кулака». Кроме съемок в фильмах, Фрэнк развивал собственные детские школы и бескорыстно помогал спортивным федерациям. В 2009 году он применил свои боевые навыки в восьмиугольнике. Профессионалы думали, что он упадет в первом раунде, но Фрэнк не обращал внимания на их критику. Ведь он был бойцом фулл-контакта с 4-летнего возраста и никогда не забрасывал тренировки. Джейсон заявился на любительский турнир и получил в сопернике весьма увесистого профессионала. Боец в первом раунде кинул актера на канвас, но рейнджер выпутался из партера, обхватил голову соперника ногами и придушил его приемом из джиу-джитсу. Фрэнк за 5 месяцев победил еще 3 соперников и приготовился к выходу в большой восьмиугольник. В августе 2010 года ему предложили биться с Хосе Альберто Васкесом, но дебют продлился всего 46 секунд. Джейсон технично разобрал неповоротливого противника, перевел его на ковер и завершил бой удушающим. Далее актер забросил профессиональные бои и переключился на защиту наследия могучего рейнджера. Он ездит на фестивали комиксов и фотографируется с теми, для кого Томми Оливер остался кумиром детства. Сейчас актер занимается собственной школой карате и ловит адреналин в прыжках с парашютом. Для Джейсона съемки в «Могучих рейнджерах» остались лишь яркой страницей в насыщенной событиями жизни. Он правильно понял секрет счастливой жизни, ведь учить детишек карате так же весело, как сражаться с монстрами в кино или выходить в октагон. Ставим лайк и подписываемся на канал, чтобы не пропустить следующие видео.